Салям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. Но для начала традиционно подключим к нашему эфиру Романа Спиридонова, журналиста из Ньюзрума. Он готов рассказать, какие новости готовят вечерние выпуски «Заман». Рома, привет, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Сегодня мы расскажем о таких новостях. Сотрудники СБУ задержали подозреваемого в государственной измене. Человек пытался выехать из материковой части Украины на оккупированный Крым через пункт пропуска Каланчак. Задержанным оказался Николай Федорян. Он небезызвестная личность на полуострове. Его знали многие журналисты, потому что часто встречали его на всевозможных митингах. Он был начальником милиции общественной безопасности управления МВД Украины в Крыму. А после отставки в 2012-м он возглавил транспортный отдел Черноморнефтегаза. А вот после захвата предприятия оккупантами в 2014 году продолжил сотрудничать с оккупантами и продолжил сотрудничать с ФСБ. Он выделял по требованию оккупантов им автобусы для облав на крымских татар, в том числе это было им во время массовой облавы на полуострове 27 марта 2019 года. В телефоне у задержанного нашли переписку об очередном предоставлении транспорта оккупационным силовикам, и заканчивалась она словами «Служу России». Во время задержания ему сообщили о подозрении в государственной измене. Сейчас суд в Херсоне избирает ему меру пресечения. И вот в случае доказательства вины коллаборационисту грозит до 15 лет лишения свободы. Еще один суд прошел, так называемый суд в оккупационном Крыму. В так называемом Верховном суде Крыма слушали Вована. Там огласили показания Владимира Кузнецова, известного как пранкер Вован. Это все в рамках так называемого уголовного дела против вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ленора Ислямова. Там должны были заслушать некого свидетеля Ильясова, который оккупационный суд приговорил за участие в так называемом вооруженном формировании. Однако его не смогли доставить из колонии для участия в видеодопросе, а вот свидетеля Владимира Кузнецова тоже не смогли найти по месту жительства. Ему писали запросы в Краснодарский край по месту прописки, туда ходили судебные приставы, не нашли. Адвокаты требовали связаться с ним по месту его фактического проживания в Москве, но суд обошелся тем, что просто заслушал его показания в суде, там они были оглашены. Я напомню, что в 2015 году российские пранкеры Вован и Лексус заявляли, что провели серию бесед с инициаторами гражданской блокады Крыма Мустафой Джемилевым и Ленуром Ислямовым, и якобы выяснили, кто именно взорвал электроопоры на админгранице с Крымом. Но, как отметил адвокат Ислямова Николай Полозов, по сути, непонятно, с кем эти пранкеры говорили, потому что экспертизы, определяющая подлинность голоса подзащитного, не проводилась. Будем говорить и еще об одном громком скандале, который разгорается в Крыму. В сети появился донос так называемого муфтия Российского духовного управления мусульман Крыма на имя руководителя оккупационного управления ФСБ, в котором Эмирали Аблаев сообщает, что на территории оккупированного полуострова якобы действуют руководители и идеологи запрещенной в России организации Хизбут Тахрир. Он сообщает фамилии крымских татар, которые, по его словам, якобы вносят раскол в мусульманскую умму, просит принять меры, которые, как известно, приведут к очередным массовым арестам крымских татар. И это уже не первый донос так называемого муфтия, который может привести к массовым репрессиям на полуострове. И вот подробнее о том, как Эмирали Аблаев способствует продолжению этих массовых репрессий в оккупированном Крыму, смотрите сегодня в выпуске «Заман». Будем говорить и о ситуации с коронавирусом в оккупированном Крыму.
За прошедшие сутки там зарегистрировали 221 случай COVID-19. Ну, это такие данные, которые приводит оккупационная власть. Насколько им можно доверять, говорить сложно. Правозащитники часто утверждают, что эти данные занижены, потому что оккупанты скрывают численность заболевших военных и всевозможных силовиков и пытаются, в принципе, сгладить картину для того, чтобы не публиковать шокирующие данные о количестве заболевших и умерших от этой болезни. Известно, что там, несмотря на то, что болезнь прогрессирует, больных становится все больше и больше, при этом ситуация никак не решается в том плане, что там до сих пор дефицит лекарств. И вот уже даже украинская власть заявляет, что готова развернуть на админгранице с Крымом гуманитарные лагеря. Об этом накануне заявил министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий и вице-премьер Алексей Резников. Он сообщил, что на админгранице с оккупированным Крымом можно открыть аптечные пункты, где будут продаваться необходимые препараты, в том числе и международного производства. Это возмутило даже оккупационные власти. И вот вице-спикер оккупационного парламента Ефим Фикс назвал эпидемиологическую ситуацию контролируемой. Но вот насколько можно верить этой ситуации, мы знаем, потому что реальное положение дел, мы фиксируем ее по всевозможным косвенной информации, которую получаем, в том числе и сообщениям в соцсетях от пользователей, которые просто массово пишут о заболевших, о переполненных больницах, о нехватке коек в этих больницах, о том, что скорые не забирают больных, оставляют лечиться дома и даже не всегда ставят диагноз коронавирус. Иногда просто пишут, что это пневмония, а иногда не делают ни тестов, ни анализов, просто прописывают симптоматическое лечение для того, чтобы человек оставался дома и справлялся сам со своей болезнью. Будем говорить и о ситуации с водой на оккупированном полуострове. Там все надеялись на чудо и осадки, которые должны были пройти. Но вот оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов признал, что дожди не дали должного результата и воды по-прежнему в Крыму нет. Вот об этом мы будем говорить в наших выпусках. Сегодня в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Чохсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов с нами на прямой связи из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски «Заман» с Урьяне Ситумеровым и Шевкетом Наматулаевым. Присоединяйтесь к нашему эфиру, мы в прямом эфире работаем. Звоните к нам в студию в прямом эфире +380 73 419 41 58. Можете звонить абсолютно бесплатно по Вайберу, либо по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы перейдем к обсуждению важных новостей. Будапештский меморандум является политической декларацией, поэтому получить реальные гарантии по этому документу в настоящее время практически невозможно, считает посол ФРГ в Украине Анка Фельдхузен. Вот что она сказала. Будапештський меморандум – це політична декларація і не більше. Це не міжнародний договір. Я пам'ятаю, коли в 2014 році вперше йшлося про Будапештський меморандум, мені дзвонили з Німеччини і питали, що це. Я була в Україні, коли його підписали в 1994 році, але тоді ніхто про нього вже не пам'ятав. Це політична декларація, тобто отримати ці гарантії сьогодні просто неможливо. Госпоже послу жестко и по делу ответил Андрей Сенченко, народный депутат Верховной Рады предыдущего созыва, государственный общественный деятель. В своей статье на сайте «Обозреватель» Сенченко напомнил Анке Фельдхузен, что Украина, прежде чем подписать Будапештский меморандум, присоединилась к договору о нераспространении ядерного оружия от 1 июля 1968 года. Это, в свою очередь, гарантировало разоружение Украины и избавление от третьего в мире ядерного потенциала и снижение напряжения в Европе. Вот подобные заявления могут нарушить международные отношения между ядерными и неядерными странами. Баллистическая ракета с ядерным зарядом может долететь от Северной Кореи до Берлина за 25 минут, отметил Андрей Сенченко.
У президента України є моральне і юридичне право в будь-якому форматі та з будь-якої трибуни виступати від імені держави, яка більше за всіх в світі зробила для ядерного роззброєння планети. І ані в кого немає права принижувати цей статус і спілкуватися з нашою країною зверхньо, демонструючи втому від українських проблем і поблажливу готовність щось порішати за наш рахунок, за рахунок нашої території та нашої незалежності. С нами сейчас на прямой связи Валерій Кравченко, директор Центру міжнародної безпеки. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Насколько подобные заявления, в данном случае посла ФРГ, отображают реальные позиции стран, которые вот озвучивают и смотрят на Будапештский меморандум и на те проблемы, которые возникли вокруг него? Ну, во-первых, давайте начнем с того, что ФРГ не является стороной, которая подписывала меморандум. Поэтому это может быть как интерпретирующее заявление восприниматься. Это раз. Ну, для начала, почему для нас важно, ФРГ, по крайней мере, входит в нормандский формат по урегулированию войны на востоке Украины? Конечно. Но тут вопрос сводится к тому, что Украина последовательно пытается продавить использование Будапештского меморандума, в том числе, чтобы увеличить количество акторов, задействованных в нормандском формате. Но для нас, в первую очередь, речь идет о США и Великобритании. И я могу сказать, что Будапештский меморандум на самом деле очень популярен на Западе. Потому что фактически, если признавать, что assurance, как они говорят, это не гарантии, то есть не guarantees, то есть это две разные вещи. Ну, по этой логике тогда, то есть Украина продала свой ядерный арсенал просто ни за что. И не получив никаких абсолютно даже заверений, там, скажем, которые можно использовать при вот такой кризисной ситуации, которая возникла в 2014 году, то есть это прямой вызов ценностям, прямой вызов украинской евроатлантической интеграции, европейской интеграции, потому что это отношения со стороны союзников. Как вы считаете, почему именно сейчас появилось подобное заявление? Я вам скажу, что это не первый раз, когда такое заявление появилось. Вот сейчас оно, возможно, потому что про него вспомнили в контексте, скажем, планов, которые там представляются в ТКГ, и в контексте того, что сейчас идет поиск, чем может быть заменить Минск, в конце концов. Потому что Кравчук уже про это открыто говорит, что если в Минске нас будут снова ставить к стенке, то тогда такой Минск Украине не нужен. А вообще про Будапештский меморандум уже говорят, дай Боже, с 2014 года, и наиболее активно это 2015-2016 год. Однако вот все разговоры заканчиваются там, где они начинались, что Будапештский меморандум — это не тот документ, который, как правильно сказала госпожа посол ФРГ, который дает определенные гарантии Украине. То есть это не документ, это скорее политическая декларация, ну хотя и прописанная на бумаге. То есть говоря простым языком, правильно ли я понимаю, что нам напрямую уже говорят, что Будапештский меморандум — это Филькина грамота? Я думаю, да. То есть нам уже в который раз говорят, что не поднимайте эту тему. И, честно говоря, с 2016 года, когда нам первый раз это сказали активно, потому что, ну, если мы будем снова стоять на своем и говорить, что вот у нас здесь Будапештский меморандум, тот документ, по которому вы должны нас защищать, а вы нас этого не делаете. То есть какой следующий шаг Украина может сделать? Зачем вообще этот вопрос про Будапештский меморандум появился в том опроснике, который Зеленский под местные выборы поставил этот вопрос? То есть здесь что, речь идет о том, что завтра Украина будет восстанавливать свой ядерный статус? Ну, очевидно, что это абсолютно недопустимо, в первую очередь для западных союзников, учитывая то состояние нашего государства, в котором мы находимся сейчас. То есть это не только состояние войны с Россией, но и коррумпированная власть, откровенно говоря, с точки зрения особенно Запада. И это не самое надежное место, где будет находиться, там, скажем, ядерные боеголовки, Мариуполь. Андрей Сенченко пишет, что 16 ноября 1994 года Верховная Рада Украины приняла закон о присоединении Украины к договору о нераспространении ядерного оружия от 1 июля 1968 года, где одним из пунктов указано, а именно 6-й пункт, цитирую, «Настоящий закон вступает в силу после предоставления Украине ядерными государственными гарантий безопасности, оформленных путем подписания соответствующего международно-правового документа».
НАТО. Не дает ли это украинскому народу право требовать от стран-подписантов Будапештского меморандума, в данном случае Соединенных Штатов и Великобритании, иного масштаба усилий по восстановлению территориальной целостности нашей страны? Понимаете, на русском языке или на украинском оно звучит, возможно, и так. Но на английском языке, на котором, в принципе, все общаются и понимают английскую версию метода документа, assurances — это заверение, а guarantees — это гарантии. Слово гарантии на английском языке там не звучит, там звучит слово assurances. То есть вот в этом основная как бы загвоздка и то, к чему цепляются наши западные партнеры, говорят, что вам никто никаких гарантий не давал. То есть вам дали определенные заверения, что, то есть, вот, как бы для нас это вроде как бы одно и то же, да, то есть объективно. То есть, но для западных партнеров вот в одном слове на самом деле является, и вот эта разница, она и находится в этом одном маленьком слове. То есть, правильно я понимаю, большего, чего делают, допустим, сейчас страны-подписанты Будапештского меморандума в направлении восстановления нашей территориальной целостности, мы требовать не можем, основываясь на Будапештский меморандум? Вы знаете, все зависит от воли вот этих самых подписантов. Если мы говорим про Великобританию, то мы понимаем, что Великобритания сейчас в процессе Брексита находится, и ей надо субъектизировать свое внешнее влияние. И для этого, кстати, вариант один из вовлечения, в общем-то, в переговорный процесс по регулированию Донбасса, он подходит. И тем более, что мы подписали с британцами неплохое военно-политическое соглашение, мы ждем помощи, кредит на больше, чем $1 миллиард на строительство кораблей. То есть, на самом деле, британцы могли бы. Американцы при администрации Трампа, конечно, не могли. При администрации Байдена будем смотреть. То есть все упирается в желание. Давайте підключимо к нашій бесіді Сергія Пархоменка, директора Центру зовнішньополітичних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас. Пане Сергею, чуете? Добрый вечер. Пане Сергею, как вы считаете, есть ли сегодня смысл возвращаться к Будапештскому меморандуму, если, по сути, вот посол ФРГ нам сегодня практически напрямую говорит, что документ не представляет из себя ничего, и фактически это Филькина грамота? По факту в Україні немає дійсно жодної гарантії безпеки, жодних документів. Цього в себе не являє ні Будапештський меморандум, ні Мінські угоди. Вони не є власне міжнародними договорами, які б сторони мали б дотримуватися. Це всього лише папірці, це всього лише меморандуми, які не тягнуть за собою якоїсь серйозної відповідальності сторін. Тому виконання Будапештського меморандуму завжди є під питанням, так само, як виконання Мінських угод. Звичайно, що в нинішній конфігурації в Україні треба шукати можливість припинити виконувати Мінські угоди, термін дії яких вже сплив в грудні 2015 року, тому що це найгірший варіант, яка міна повільненої дії, яка рано чи пізно притягне нас до капітуляції війни з Росією. А щодо Будапешта, якщо наші західні партнери і до цього виконували, ставили до цього достатньо так специфічно, то я не знаю, чи це буде альтернативою. Єдиною альтернативою і єдиною гарантією безпеки – це членство України. Україна має рухатись саме до членства в НАТО. І коли ми власне вступимо, тоді будемо говорити про якісь політичні моменти врегулювання питання у Донбасі. Доки ми не є членами НАТО, Україна має тільки одного союзника – це і Збройні Сили. Далі говорить дуже важко про щось. Я особисто не вірю в політичне врегулювання ситуації на Донбасі і не вірю в також саме врегулювання по Криму, тому що повторюю, що у нас немає жодних гарантій безпеки, які закріплені міжнародними угодами. Натомість у нас є Мінськ, який тягне нас до поразки. І у нас, на превеликий жаль, немає влади, яка б захотіла б шукати інший варіант.
Дуже дякуємо, пане Сергію. Сергій Пархоменко, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Очень интересное заявление сделал министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников. Он сказал, что возвращение Крыма может оказаться легче, чем оккупированные части Донбасса. Давайте его послушаем. Я вам скажу, що історія з Кримом і повернення Криму назад в Україну повноцінно як окуповану сьогодні територію більш навіть, можливо, легкий варіант, тому що там не було бойових дій, як на частково окупованому Донбасі. Менше крові пролито. Легко все не буває. Ми з вами живемо сьогодні в світі, коли класичні війни вже не ведуться, а ведуться гібридні війни. Тому відповіддю і захистом від гібридної агресії повинні бути так само гібридні ходи. Ну, меня, если честно, это заявление немного удивило. Ведь все это время мы слышали из уст политиков, что по Донбассу, возможно, будет что-то легче, потому что мы можем по-разному относиться к Минским соглашениям, но они есть. Есть какие-то договоренности, есть какие-то переговоры, есть нормандский формат. Донбасс Российская Федерация не признавала как субъект РФ, как она это сделала с Крымом. И тут мы слышим такое заявление от Резникова. Как это понимать? Ну, понимаете, он говорит про то, что конфликт не замешан на крови. Ну, извините, какой конфликт? Крым — это же составляющая часть, скажем, гибридной политики России. И Донбасс — это следующая эта часть. Я вам скажу больше, что следующей частью за ними может быть и Одесса, и Харьков, и там, где Россия чувствует свою силу, и есть политическое лобби таких идей. А вообще, конечно, ни Крым, ни Донбасс по отдельности России не нужны, это однозначно. Возвращать Крым будет сложно. Если мы говорим про Россию как субъект политики, то для России они про это декларируют уже давно, вопрос Крыма закрыт. А почему нельзя создать площадку, скажем, переговоров, как есть в Минске? Потому что Россия ни при каких условиях на эту площадку не придет. То есть ее туда просто невозможно будет ничем заманить. Следовательно, если не с кем разговаривать, то это будет платформа осуждений. Она нужна в любом случае. То есть давление за глаза — это тоже давление. Но с Россией никакого диалога не удастся наладить. С другой стороны, с Россией диалог — это как диалог со стен. Мы это видим в Минске, то есть это абсолютно не имеет смысла. Вот, может быть, именно в таком контексте господин Резников про это говорит. Но так или иначе, вот насколько это заявление имеет подкрепленными какими-то действиями, или, я не знаю, возможно, какая-то стратегия есть под этим заявлением? Боюсь, что нет. Боюсь, что это то, что мы хотим, по какую стратегию построить. И мы, понятное дело, выстраиваем эту крымскую платформу. У нас есть союзники, в частности, господин Реджеп Тайип Эрдоган. То есть это Турция, наш близкий партнер в плане отношения, скажем, к оккупации Крыма. Но давайте не обманываться. То есть здесь все-таки стоит говорить о том, что Крым будет вернуть тяжелее, если мы говорим про конкретно то, что Россия будет существовать как государство. Если мы в каком-то сценарии, возможно, в будущем, допускаем развал России как государства, где будут субъекты федерации отходить один за другим, там какие-то процессы начнутся в самой стране, и после этого действительно, возможно, будет просто возвращать отдельные территории, так я вам скажу, что и Донбасс тогда вернется очень просто. Но мы же не можем рассчитывать только лишь на распад Российской Федерации. Стоит рассчитывать только на распад Российской Федерации вот на данном этапе. И делать все возможное, наверное, для того, чтобы этот распад случился. Потому что если этого не произойдет, ну давайте просто померяем военный потенциал. То есть Украина, конечно, я хотел бы верить, что мы можем рассчитывать на единственного союзника, это нашу армию. Но давайте не обманываться снова-таки, потому что нельзя и близко сравнивать вот то, что мы и то, что имеют россияне. То есть военная деоккупация — это тот вариант, который мы должны держать в уме. Он должен быть у нас второй или третий, но все-таки рассчитывать в первую очередь на рациональные дипломатические, политико-дипломатические методы. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Виталия Сташука, народного депутата Украины 8-го созыва. Он нас слышит. Пане Виталию, витаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну что ж, вот обсуждаем заявление
Министра по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексея Резникова, который сказал, что возвращение Крыма может оказаться легче, чем оккупированный Донбасс. Как вы думаете, что он вкладывал в этот тезис? По-перше, я так розумію, що російська мова більш комфортна буде для нашого слухача і глядача, чи це не принципово? Підкажіть. Да, как вам удобно? Ну, мені зручніше українською. Будь ласка. Ви знаєте, я думаю, що це трошки таке, можливо, дивне висловлювання. Чому? Тому що як оцінити, в яких одиницях виміряти складність процесу, це дуже складне питання. В чому я чітко переконаний і впевнений, це в тому, що є дуже різні умови, обставини по поверненню окупованих територій на сході України і коли мова йде про повернення анексованого Криму. І очевидно, що це накладатиме, звичайно, свої серйозні особливості. І тут якогось єдиного мірила, єдиної технології точно не може існувати. І хронологічно виглядає ситуація таким чином, що, на моє переконання, з точки зору власне хронології, то питання повернення контролю над окупованими територіями Сходу мені видаються в часі, ймовірніше, більш швидкими, ніж повернення анексованого Криму. Тому що, якщо ми говоримо про окупований Донбас, то фактично, крім, власне, цих псевдо-ЛНР, ДНР, ніхто, навіть офіційна Москва, не заперечує того, що це є територія України. З Кримом набагато складніше. Росія, вони не полінувалися спеціально референдум організувати цього року, в тому числі одна з таких задач була цього референдуму – це на майбутнє не допустити навіть можливості вести якийсь діалог стосовно повернення окупованого Криму. Це не означає, що ми повинні прийняти їх бачення і прийняти їх підходи, але треба розуміти, що це додаткове ускладнення, яке ніяким чином не полегшує цю роботу для нас. Плюс ко всему прочему, Российская Федерация продолжает милитаризацию полуострова. Вот секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины Алексей Данилов не исключает развертывание России ядерного оружия в Крыму, но такой шаг Кремль может пойти, если Россия начнет проигрывать, заявил Данилов. Давайте вместе его послушаем. Але те, що це може відбутися найближчим часом, ми чітко усвідомлюємо. Це буде залежати від багатьох факторів, і якщо росіяни будуть бачити, що програють, то обов'язково повернуться до цього питання. Пане Валерию, как вы считаете, возможное наличие на территории временно оккупированного Крыма ядерного оружия, чем нам грозит? Ну, во-первых, возможно, оно там уже есть. И в 2016 году первый раз были свидетельства о том, что там Искандеры были завезены, и там были учения. И, понятно, Искандер это может снести ядерные боеголовки. Поэтому говорить, что этот сценарий, он все еще возможен, я думаю, что он уже реализован. Просто, Россия, конечно, качественно это пытается скрыть. Для России Калининградская область на Балтике и Крым на Черном море — это два опорных пункта, которые они будут использовать, явно не против, там, условно, Латвии, Литвы, Эстонии или там Украины в этом случае. То есть это прямая угроза для стран-членов НАТО. И это такой сигнал, то есть о том, что вот в случае чего, то есть мы можем. То есть это ядерное устрашение. И Путин сам в свое время на одном форуме питерском говорил, что мы нация мучеников, если нам будет... наша ядерная доктрина, она заключается в том, что если на нас запустят ракету, мы готовы уничтожить мир, но главное, чтобы наше дело правильное. Для такой доктрины россиян, вы понимаете, то есть это очень сильно влияет на неокрепшие, скажем, умы разного рода там популистов, политиков, в том числе там в Франции, в Германии, то есть и они слушают это, понимают, что лучше договариваться с Россией. То есть вот мы будем лучше сдать там условно Украину, Донбасс и еще кого-то, да, чем иметь перспективу ядерную войну в Европе. Вот на это расчет. Это то, как Путин двигает красные линии.
Мгм. Пане Виталию, как вы считаете, что мы можем с этим делать? Что мы можем делать с милитаризацией полуострова? Я полагаю, что вы скажете про международное сообщество. А вот к Новому году сейчас ООН должна принять 2 резолюции. По Крыму одна коснется прав человека, другая милитаризация полуострова. Но так или иначе они носят рекомендательный характер. Что это нам даст? Ви знаєте, дійсно говорити про те, що є якийсь бездоганно гарантований інструмент, який на сьогодні відомий, що питання лише в тому, щоб його використати, все, на моє переконання, складніше. Дуже важливо що? Дуже важливо не опускати руки і не робити вигляд, що окей, хай там Крим живе своїм життям, прийде час, почнемо цим займатися. Я думаю, що загальні зміни, які відбуваються в світі, ну, до речі, не потрібно забувати, що, очевидно, зміна президента в Сполучених Штатах так само приведе до певного перезавантаження в усіх питаннях, пов'язаних з глобальною безпекою. І тут має бути дуже зрозуміла, ясна, прозора і активна, це дуже важливо, надзвичайно активна позиція українського керівництва, української дипломатії в тому, щоб питання Криму було питанням, яке постійно звучить на всіх міжнародних майданчиках. Тому що саме тут Кремль готовий буде робити те, що називається там «браті з морем». Да? Давайте, Кремль вже тут не поспішає, вони готові чекати рік, 2, 3, 5, поки нібито ми маємо з цим звинитись і звикнути. І ось ми повинні демонструвати, що ні через рік, ні через 2 ми не зробимо вигляд, що питання Криму, як вони це говорять, закрито. Для нас воно не закрито. І на будь-якому майданчику потрібно ініціювати нові речі, які пов'язані з тим, щоб максимально зробити складним і дискомфортним наявність Кримського півострова під російською юрисдикцією. Тому що те, що стосується санкційних речей, до речі, це реально працює. Це працює. Вам будь-хто скаже, росіяни про це знають, що ніяка не тільки міжнародна серйозна структура, банківська, чи інша не хоче працювати в Криму. Власне, російські компанії, які мають характер глобальний, ну, наприклад, там авіаційні певні компанії, вони не хочуть легально діяти в Криму. Це означає лише те, що цей режим дискомфорту і санкцій потрібно посилювати. Щоб, не дай Бог, не почалась мова про те, що ну давайте потихеньку пом'якшувати, давайте допускати туди міжнародні компанії, давайте допускати там фінанси, страхування і таке інше. Це має все ставати ще жорсткішим. І це питання ціни анексії. Ми розуміємо, що це знову ж таки не вимірюється певною цифрою, але коли для Росії, в Росії ж проблема не тільки в Криму. У неї вистачає проблем, як вони самі про це говорять, по всьому периметру. І в якийсь момент, коли вони дійсно не зможуть утримувати цю напругу, сподіваюсь, що від Далекого Сходу до Калінінградської області, то тоді може з'явитися реальний спосіб вирішити питання повернення оккупованного Крыма в Украину. Давайте перейдем к еще одной оккупированной территории, к Донбассу. В эти выходные очень активным был глава делегации Украины в трехсторонней контактной группе в Минске. В своих заявлениях Леонид Кравчук не отставал даже от Витольда Фокина. Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе подготовить единый план по урегулированию на Донбассе с учетом позиций всех сторон. Ожидается, что такой план может появиться до 10 ноября. Об этом заявил глава украинской делегации в ТГГ Леонид Кравчук. Вот что он сказал. Цей документ не український, не російський, не авторства ОРДЛО, а це буде документ тристоронньої контактної групи, яка за пропозицією пані Грау підготувала доручення пану П'єру Морелю, це посол з політичних питань в системі Мінських угод, щоб він об'єднав пропозиції всіх і підготував один документ, який ми будемо обговорювати. Напомню, что на прошлой неделе Леонид Кравчук заявил, что украинская сторона подготовила для трехсторонней контактной группе план совместных шагов с предложением полного прекращения конфликта и демилитаризации отдельных районов Донецкой и Луганской областей в начале 2021 года, чтобы создать условия для проведения там местных выборов. Министр иностранных дел Дмитрий Кулеба считает, что вот мирный план по Донбассу может вызвать споры между Украиной и Россией. Эти споры в единое целое должны свести представители ОБСЕ. Предлагаю послушать Дмитрия Кулебу.
З обранням президента Зеленського Україна змінила стратегію поведінки в тристоронній контактній групі і стала проактивною. Почала висувати нові ініціативи і задавати темп дискусій. Не відбиватися, а задавати темп, тиснути. План дій – це черговий елемент цієї політики, тобто нова ініціатива, нові пропозиції. Какой план мы можем увидеть от ОБСЄ в ближайшей перспективе? Пане Віталію. Ви знаєте, коли я почув прізвище пана Мореля, то як людина, яка це прізвище чула ще декілька років до цього, ми всі добре знаємо про план так званий Штайнмаєра, але свого часу звучала історія з так званим планом Мореля, яка, по суті, передбачала політичну інкорпорацію так званих ЛНР і ДНР в Україну. І саме позиція, до речі, Верховної Ради дуже чітка і зрозуміла. Верховної Ради попередньої, 8-го скликання, вона унеможливила реалізацію подібних планів. Коли я чую зараз, що це має бути якийсь план ОБСЄ, давайте будемо відвертими. ОБСЄ – це організація, яка навряд чи зможе зробити такий план, який відповідав би українським інтересам. І сама ця спроба грати в те, що ЛНР, ДНР по факту вже є суб'єктом процесу. А ми пам'ятаємо, що коли ми говоримо про тристоронню контактну групу, то три сторони – це Росія, Україна і ОБСЄ. Виглядає так, що за останні 2 тижні з'явився якийсь там нібито план так званих ЛНР, ДНР, на який офіційно відреагувала наша делегація. Хоча, знову ж, є питання, а хто уповноважував делегацію саме на такий план? І тепер нібито ОБСЄ все це узагальнює. Це дуже тривожні речі, тому що коли я чую, що нібито по факту ми стоїмо в логіці Кремля, тому що мета цього плану – як можна швидше провести вибори на цих територіях. Я вважаю, що це абсолютно хибна мета, тому що вибори вони мають бути не метою, а інструментом повернення цих територій в українське політичне тіло, а не інструментом легалізації цих так званих ЛНР і ДНР. І перед тим, як проводити вибори, треба розуміти, а ми обираємо, які органи, що це буде таке, які вони матимуть повноваження. Понятно, вот к выборам еще перейдем. Вот у меня вопрос, пане Валерию, вот нет ли у вас ощущения, что Кравчук и украинская делегация в ТКГ куда-то торопятся со сроками? Всего лишь 4 месяца дается на проведение выборов на Донбассе, несмотря на то, что были разговоры о неком переходном периоде. Зачем? Куда? Ну, вы знаете, во-первых, этот план, в котором говорится про выборы 31 марта, но там есть определенные условия, в частности, это безопасность, это граница, это выведение сил, боевиков, которых туда Россия завела. То есть очевидно, что этот план, он декларативный. То есть Россия на него никогда не согласится. Даже если предположить, что осуществляется демилитаризация этой территории, устанавливается украинский контроль над украино-российской границей, можно ли в такие краткие сроки проводить выборы на этой территории, на территории, которая на протяжении последних 6 лет находилась под пророссийской пропагандой? Но если мы хотим, чтобы Пушилина пересела из кресла главы так называемого ДНР в кресло депутата Верховной Рады, то пожалуйста. То есть там других депутатов, других кандидатов не будет. Там была пропаганда и однозначно, то есть манипулятивное общество, там невозможно провести выборы в принципе сейчас. То есть там нужен большой период вылечить людей от посттравмат-синдрома, от того сюра, в котором они жили 6-7 лет, но это тоже не только, то есть это не весь комплекс того, что там нужно сделать. Поэтому, мне кажется, просто украинская сторона вкинула вот такую дату, однозначно не рассчитывая на реализацию такого плана. То есть, по сути, в случае, если будут проведены выборы на этой территории, мы получим такую конфедерацию в стране. Правильно я понимаю, пане Віталію? Я не можу усвідомити, яким чином там ці вибори в принципі можуть відбутись, тому що, як мінімум, вибори передбачають розуміння повноважень і компетенцій органів, які обираються.
і як мінімум має бути верифікація виборців. Ну це цілий комплекс проблем. Ми знаємо, що Кремль роздає російське громадянство людям, які зараз на тих територіях. І за різними оцінками таких людей вже там не менше 300 тисяч. Виникає питання, а хто буде контролювати взагалі, навіть якщо припустити, що якесь голосування може відбутись, хоча мені це видається абсолютно абсурдною історією, то говорити, що це буде волевиявлення людей, громадян України, які хочуть свою волю висловити, і там точно немає російського сліду, ну це просто не розуміти ази того, що там відбувається. Питання не тільки в пропаганді, а в тому, що обирати куди. Ми обираємо муніципальне собрання ДНР города Донецька, чи ми обираємо Донецьку міську раду? Це питання, які мають спершу бути вирішені, після цього можна обговорювати хто, коли, чого і як. А ми поставили, як в українській приказці, підводу поперед коня і намагаємося, робити вигляд, що це все серйозно. Якщо це справді просто спосіб морочити голову росіянам, дай Боже. Якщо це серйозна позиція, тоді вона викликає серйозне занепокоєння. Пане Валерию, а может действительно это какой-то план украинской стороны? Показать, что мы готовы? Мы готовы выполнять какие-то пункты Минских соглашений, а вот Россия отказывается? Это точно план, потому что вот мы уже идем на все, вот буквально готовы хоть завтра вам тут делать выборы, да, ну вот только, пожалуйста, закройте нам границу, то есть и пусть там станет какие-то миротворческий контингент или еще кто-то. То есть мы просто окончательно закидываем Россию такими предложениями, которых они, по идее, не должны отказываться, но они должны понимать, что, то есть, в принципе, то, что сейчас Украина предлагает, если это реализовать, это план по развалу Украины, по факту. То есть, и вот тут такой момент, что в каком-то эпизоде, Путин там или кто ему советует, они подумают, а почему нет? То есть, вот давайте хорошо. То есть, вы это сами предложили. Конечно, игра, она может быть интересная, но, честно говоря, последствия от этой игры может быть самыми фатальными для страны. Дуже дякую вам, пане Валерію. Валерій Кравченко, директор Центру міжнародної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, дійсно, не окажется ли так, що ми самі себе в ногу вистрілимо? Ну, поки що є ознаки того, що ми не застраховані від такого пострілу в ногу. Тому що, якщо, скажімо, в попередньому скликанні ми розуміли чітко, що в парламенті є та більшість, яка ніколи не допустить дезінтеграції України і капітуляції на умовах Кремля, то бути настільки ж впевненим і в нинішньому парламенті дуже складно. Ми не розуміємо, там можуть виникнути найнесподіваніші конфігурації, коли постане питання про голосування, і ці 226 голосів можуть з'явитись в найнеочікуванішій формі. Тому дай Бог, щоб це була така дуже мудра, далекоглядна гра українського керівництва, і дай Бог нам не помилитись. А от небезпека того, що в якийсь момент дивіться, що ж нам оголосили? Що тепер ОБСЄ сформує певний узагальнений план, а тепер уявіть, якщо це буде той план, який не відповідає нашим інтересам, то ми можемо опинитися в ситуації, коли Україна відкидає план ОБСЄ. Розумієте? Тобто ми зайшли в гру, яка відбувається по чужим правилам і в чужій системі координат. І це може бути дуже небезпечно. А как вы считаете, вообще вот сегодня у русских, у Путина есть желание сдвигать ситуацию с места, сдвигать Минские соглашения из стагнации, в которой они сегодня находятся? Треба віддати належне росіянам, вони дуже послідовні в своїй позиції. І вона відкрита і зрозуміла. Ця позиція полягає в тому, щоб інтегрувати політично і народне тіло в політичне тіло України. І це би гарантувало Україну від того, що Україна може дійсно визначитися як європейська, євроатлантична країна. Тому що наявність анклаву, який повністю працює по іншим правилам, живе в іншій системі координат, є певним гарантованим стопом для того, щоб Україна стала членом ЄС, членом НАТО і жила по тим правилам, про які ми давно говоримо, де мова йде про демократію, про вільні вибори, про сучасну політичну систему.
Знаєте, так само дуже дивно, коли ми чуємо, що хтось в українській делегації готовий обговорювати дату виборів і говорить про березень наступного року. Але чомусь вже вперше, ледве чи не вперше, прозвучало питання про роздачу російських паспортів, на що було однозначна гнівна реакція з Кремля, типу, ребята, це не ваше діло, не морочте нам голову. Але таких питань набагато більше. А де на тих територіях беруться російські рублі? А як там відбувається управління власністю? Тобто мільйон є питань, які мають бути вирішені до того, як будь-які вибори можуть там відбутися. Тому що все інше – це проста інкорпорація так званих ЛНР, ДНР в наше політичне тіло, що для України є смертельно небезпечним. Вы знаете, 9 декабря истекает срок, который отвел для себя президент Владимир Зеленский для завершения войны на востоке Украины. Некоторые политики это его заявление интерпретируют по-своему. Говорят, что такое он заявление сделал для имплементации Минских соглашений, чего не случилось. После 9 декабря, возможно, Зеленский будет принимать какие-то непопулярные решения для урегулирования войны на востоке Украины. Что мы можем увидеть? Возможно, какая-то альтернативная площадка Минску или вовсе заморозка этого конфликта? Ви знаєте, я думаю, що популярні рішення – це дуже складна історія саме в цих питаннях. Очевидно, будь-які рішення будуть непопулярними. Дуже важливо, щоб це були рішення в інтересах України і в інтересах тих людей, які зараз проживають на окупованих територіях і готові повертатись в Україну. Тому набагато важливіше, чи вистачить компетентності, розуміння, відповідальності, щоб не спробувати зіграти в якусь ризиковану і вкрай небезпечну гру ціною саме українських інтересів. А до 9 грудня часу залишилось нас теж дійсно небагато, але наш світ дуже швидко змінюється, і до 9 грудня ще дуже багато може відбутись подій, які можуть вплинути на те, що буде відбуватись після 9 грудня. Я не думаю, що є готовий, ймовірно, вірогідний сценарій, який буде точно реалізований, але спроби нав'язування якогось такого сценарію, який навряд чи є українським сценарієм, будуть продовжуватися далі. Важливо, щоб наша влада чи в силу свого нерозуміння, чи в силу інших причин не повелась на такі сценарії, і ми всі разом не потрапили в дуже небезпечну ситуацію. Есть ли смысл оставаться в Минских соглашениях? Є смисл мати дуже серйозний діалог стосовно того, яким чином вони можуть бути виконані, і чи потребують вони або не потребують модернізації. Модернізації в тому сенсі, що ці рішення були схвалені і мали певну хронологію. Вони мали бути виконані ще 5 років тому. Зараз для всіх очевидно, що в такому вигляді, як це було сформульовано 5 років тому, виконати їх неможливо. Але з точки зору міжнародної дипломатії, тут важливо, щоб всі учасники, сторони і гаранти цього процесу визнали те, що ці документи потребують корекцій. На сьогодні ми маємо позицію української сторони, яка полягає в тому, що така корекція необхідна. І є дуже жорстка позиція Кремля, який відмовляється навіть розглядати можливість корекції цих документів. Тоді залишається танцювання навколо того, яким чином виконується та чи інша позиція, тому що навіть ті тексти, які є загальновідомими, вони дозволяють дуже різноманітні інтерпретації. В тексті Мінських угод написано, що будь-які вибори, будь-які зміни мають відбуватися згідно із чинного українського законодавства. Хтось бачив це законодавство? Хтось розуміє, яке це буде законодавство? Нібито має щось погоджуватись з так званими представниками цих територій. Зрозуміло. Але де визначено, хто є представники цих територій? І що робити, якщо українське законодавство не знайшло підтримки у цих так званих представників? Що далі? Про це в Мінських угодах немає нічого. Дійсно, дуже багато вопросів. І чого точно немає в Мінських угодах, так це те, що Кремль повинен робити наших громадян громадянами Росії і перетворювати ці території на російський анклав з російськими
грошима, з російською системою. У них програми Понятно. в школах зараз російські. Пане Виталий, Розумієте? давайте перейдем к следующей теме. У нас, к сожалению, ограниченное эфирное время. Я хочу перейти к выборам в Соединенных Штатах Америки. 7 ноября американские СМИ написали, что 77-летний кандидат от Демократической партии Джозеф Байден избран 46-м президентом Соединенных Штатов. Он одержал победу в Пенсильвании, благодаря чему набрал необходимые для победы 270 голосов выборщиков. Подсчет голосов продолжается еще в 5 штатах, но они уже не повлияют на результаты выборов. В то же время Дональд Трамп заявил, что выиграл президентские выборы в США, набрав 71 миллион законных голосов, что является рекордом для действующего президента. Он также заявил, что будет обжаловать победу Байдена в суде. Байден же призвал нацию объединиться, забыть о былой вражде и начать залечивать раны, полученные Соединенными Штатами. Вот что он сказал, предлагаю его послушать. Америка звернулася до нас і дала нам мандат керуватися силами науки і надії і вести битву нашого часу. Битву з вірусом і системним расизмом, битву за порятунок нашої планети і захист демократії. Ми повинні дати всім у цій країні шанс на справедливість. 43-й президент Соединенных Штатов Америки Джордж Буш публично поздравил Джо Байдена с победой на выборах. Буш стал третьим бывшим президентом и первым президентом-республиканцем, поздравившим Байдена. Ранее это сделали Билл Клинтон и Барак Обама. Я висловив теплі привітання і подякував йому за патріотичне послання, що він озвучив минулої ночі. Я також подзвонив Камалі Гарріс і привітав її з історичними виборами на посаду віце-президента. К нам подключается Гарри Табах, капитан первого ранга ВМС США в отставке. Витаю вас. Салам алейкум. Алейкум селям, здравствуйте. Гарри, я так понимаю, что вы недовольны предварительными результатами выборов Соединенных Штатов? Ну, это не только я. Что это у меня на лице? Всё Не в только порядке. я, но... Не только я, это 71 миллион американцев недовольны этим, но, как ни странно, уже 4 дня ни один город не разгромлен, ни один магазин не ограблен, витрины не разбиты и ни одна машина не сожжена. Но 71%, 71 миллион американцев, да, недовольны, у них много вопросов. Как эти выборы проводились, мне тоже очень много вопросов, мне очень много вещей непонятны, что произошло, почему закон по выборам был изменен, почему порядок выборов и подсчетов был изменен в этот раз, и почему на следующий день, как только объявили, что Трамп, это неофициально, кстати, Пока не официально, да, Байден, конечно. да, что Байден выиграл, на следующий день, оказывается, у нас появилась вакцина от ковида. Вот хорошая новость. Скажите, а вот ваше мнение, выборы все же были честными, либо Нет, были они какие-то никак- фальсификации? Смотрите, даже ваш главный редактор, он всегда говорит, что выборы в России нечестные. Почему выборы в России нечестные? Ведь там же проголосовало 86%, и вот есть бюллетени, все, люди вышли, проголосовали. Нечестные, потому что все СМИ все время трубили одно и то же. Что Путин — это единственный спаситель России, это стабильность, это то и все. А все остальные — это исчадие ада. Вот так же и в Америке все СМИ, все соцсети. И если ты был за Трампа, то тебя блокировал. Ваш канал меня блокировал, потому что я за Трампа. Да, это все СМИ, даже в Украине, везде. И трубили только одно, что Трамп — это исчадие ада, а вот Байден — это будет спаситель, потому что он уже такой опытный, он много лет там находится, он все. И в Украине все спасители. Хотя, ребята, ваш Крым отняли при Байдене. Вы не забывайте это. Байден был вице-президентом, и что он сделал? Он ни слова не сказал. И тоже Камала Харрис даже в Сенате ничего про этого не сказала. И даже положили вето на Конгресс, республиканский Конгресс в то время, который разрешил дать летальное оружие Украине. И только при Трампе он снял это вето. Почему же вы все так за Байдена? Почему? Мне вот это вопрос. Я многих вещей не понимаю. Да, с чего вы взяли, что мы все за Байдена? Ну, потому что у вас все СМИ все время то же самое трубили, что Трамп это продаст Украину России, что таких, как я, там ваш канал и, может быть, еще 3-4, ваш главный
редактор это говорил всегда и у себя, и везде, да, что Ну, Трамп это его плохо, личная а Байден позиция это в хорошо. любом случае, которую он может озвучивать. Где... Сольфен, это в нашей ситуации личной позиции быть не может. Это мы вещаем на тысячи, миллионы людей. Пане Поэтому, Виталий, если у вас такая позиция, объясните мне давайте, эту позицию. Я ее не понимаю. Пан Гарри, вот давайте спросим Сейчас бывшего народного я вам депутата объясню. Украины Виталия, которого вы видите, он с нами сейчас в прямом в эфире. Пане Виталию, вот вы согласны с Гарри Табахом? Что думаете относительно результатов выборов в Соединенных Штатах Америки? Я, во-первых, счастлив, что мне не пришлось выбирать между Трампом и Байденом на избирательном участке, потому что я думаю, что огромное большинство украинских граждан с придыханием наблюдало за всем ходом кампании. И более всего, я думаю, мы были обеспокоены тем, что мы видели некие признаки какого-то конфликта возможного внутри Соединенных Штатов, очень серьезного. И нас это беспокоило больше всего, потому что для думающих украинцев очень важной является поддержка Соединенными Штатами Украины как целостного государства. Так, мы это называем у себя двухпартийной поддержкой, мы это очень высоко ценим. И делать попытки, в общем, выбирать там, а ну-ка давайте-ка расскажите, кто вам милее и приятнее, для нас это очень нехороший выбор. И слава Богу, что мы не должны его делать. Мы должны работать над тем, чтобы Украину поддерживали как республиканцы, так и демократы. Можно долго обсуждать особенности персональные там, Трампа и Байдена в отношении к Украине, но это очень длинная дискуссия. Долго, слушайте, я понимаю, что вы политик, и у вас это не закончится. Долго не надо обсуждать. При Байдене у вас отняли Крым, у вас, у крымских татар, у Украины. При Трампе вам дали летальное оружие и понизили цены на газ, и стали санкции на Северный поток. Это факты. То, что вы сейчас говорите, да, это понятно, что это политическая такая риторика, что мы должны быть и вашим, и нашим. Не выйдет. Если вы будете и вашим, и нашим, вам ваш Крым никогда не вернется. Это я вам обещаю как военный человек. Надо принимать позицию. Принимайте позицию. Это не то, что вас спросили. Это не то, что вопрос, который вам задали. Что вы считаете? У меня не может... Смотрите, я хочу, чтобы вы поняли меня. Я надеюсь, что у вас нет позиции, я очень на это надеюсь, что у вас нет позиции, какого президента избирать украинцам. Я хочу в это верить. Да, и я надеюсь, что у вас ее нет. И я надеюсь, что вы поймете, почему у меня не должно быть позиции, какой президент лучше. У меня ее не должно быть. Но это не то, что вас спросили. Это не вопрос, который вам задали. Меня спросили, как я оцениваю результаты избирательной кампании. Вот я об этом и говорю. А вы считаете, она честная или нечестная? Я не знаю об этом. Я видел очень много раз. Скажите, что не знаете, и все. Смотрите, я вам скажу за свой родной штат. Я скажу вам за свой родной штат Пенсильванию. Да? Вот что случилось в Пенсильвании? Вы говорите, там еще, кстати, голоса не подсчитаны. Но изменился порядок, изменился закон. Почему? Я не понимаю этого. Например, что изменилось? Изменилось, что теперь у нас не день голосования, а неделя голосования. Что могут люди по почте присылать еще свои бюллетени 3 дня после дня голосования. И как Пенсильвания, когда я ложился спать, Пенсильвания шла впереди. Флорида уже моментально стала вся республиканская с огромным отрывом. Аризона и Аризона и Пенсильвания тоже уже был огромный отрыв, но еще подсчеты шли. А когда я проснулся, Аризона и Пенсильвания почему-то уже были байденовские. Он оторвался оттуда. Потом я начинаю узнавать, что, оказывается, бюллетени-то можно еще присылать по почте можно присылать. И если штамп не видно, то тоже не важно. Закон теперь гласит таков, что все равно можно их подсчитывать. И если подписи не подходят друг к другу, то тоже можно подсчитывать. Неважно это. И вдруг пошли только байденовские бюллетени. И ночью почему-то они перестали считать их. Остановились, когда у Трампа был огромный отрыв, он был впереди, перестали считать. И вдруг пошли по почте бюллетени. Это то, что Трамп и говорил, что произойдет. Он же это предсказывал. Он сказал, что вот это по почте
будет очень много места для подтусовки. Гарри, И вот мы для меня мы это выглядит продолжим. так. Да, мы с вами продолжим. Просто должна отпустить Виталия Сташука, который был с нами на прямой связи. Дуже дякую Вы вам, там пане на меня не Виталий. обижайтесь, просто я знаю, что Смотрите, политики... я не могу ни на кого обижаться, особенно на того американца, который имеет свою позицию по выборам США. Но я хочу, чтобы вы на самом деле осознали, что нам нужна поддержка всех американцев. И вас, и демократов, и Байдена, и Трампа. И поэтому мы готовы приложить все усилия, чтобы мы имели поддержку всех. И вмешиваться вот в ваши выборы и рассказывать, что нам вот это лучше, это хуже, это точно неправильный путь. Поэтому я хочу высказать уверенность и надежду, что американцы очень быстро найдут общий язык после вот этого голосования, и мы будем опять видеть Америку мировым лидером, таким, как мы привыкли ее видеть. Дуже дякую, пане Віталію. Віталій Сташук, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Ну от, Гарри, сегодня республиканец, ваш коллега Джордж Буш, 43-й президент США, сказал, что Джо Байден довольно порядочный политик и сказал, что выборы были честными. Да, понимаете, опять же, у нас, я всегда это говорил, что Трамп, он не политик, Трамп не демократ и не республиканец. И Буши сразу, они его еще и когда он первый раз избирался, не поддерживали. Его эстаблишмент не поддерживает. Весь эстаблишмент, и ваш, и наш, и европейский, против Трампа. Это с первого дня было. Он был человек неординарный, есть человек неординарный. Я думаю, что он тоже никуда не уйдет. Вокруг него все равно образуется большое движение, которое будет не республиканское, не демократическое. Буши — это тот же клан. У нас сформировалось два клана — Буши и Клинтоны. Вот сейчас пришел клинтонский клан обратно к нам. И когда эти два клана нарушились, папа президент, сын президент, муж президент, жена президент, все у нас вот так должно было и продолжаться, пока не вклинился вот этот нам ненавистный весь Трамп. Я его сравниваю где-то немножко с Наполеоном, потому что когда у Наполеона были вот эти идеи liberty, на чем была построена наша страна, Америка, которые все хотят подражать, это все наполеоновские идеи. Но когда Наполеон это делал, его весь мир не принял. Вся монархия испугалась, что он идет с этими идеями. Против него весь мир восстал. Он был исчадие ада. Он, кстати, воевать не хотел. Все эти войны начались против него. Это сейчас мы уже говорим по-другому. То же самое с Трампом. Он пришел, и он нарушает элиту. Он нарушает элиту во всем мире, не только в Америке. Он попытался избавиться от этого болота. Но это невозможно. Гарри, Я имею в виду невозможно, когда весь мир против тебя. И весь мир восстал против него с самого начала. Гарри, вы и сторонники Дональда Трампа говорят, что несправедливо винят Трампа в неких симпатиях Российской Федерации и Путину, потому что, вот как вы отметили выше, действительно, при Дональде Трампе Украина получила джавелины, при Дональде Трампе были усиленные санкции в отношении Российской Федерации по Северному потоку, да, и так далее, санкции, в частности, в украинском вопросе. Но вот с другой стороны, мы видим, как некоторые разведывательные агентства Соединенных Штатов Америки, ФБР, представляют расследования, которые свидетельствуют о том, что Российская Федерация всячески пыталась вмешаться в выборы США на стороне Дональда Трампа. Они что, все врут? Нет. Во-первых, это не то, что они сказали. Они сказали, что не на стороне Дональда Трампа, а сказали, что они вмешиваются в выборы Соединенных Штатов Америки. Они это делали как на стороне Клинтон, так и на стороне Дональда Трампа. И таким образом стравливали наше общество. То же самое они делают и у вас. То же самое все делают друг другу. Поэтому это не совсем так, что они делали. Но я хочу сказать, что, понимаете, обвинения же в Трампа сразу пошли с самого начала, что он связан с Россией, что он в заговоре с Россией. Было 5 разных расследований демократами. Они ничего не нашли, кроме того, что они вышли сами на себя, и стил-досье был создан Клинтонами, а не разведывательными нашими органами. Это раз. Потом, смотрите сами, вы мне скажите, хорошо, Трамп, получается, завербован Россией,
работает на Россию против, а зарплату получает Байдена сын от Украины, от Батуриной в России и от Китая. Значит, работает на них Трамп, а зарплату получает Байден. Все хорошо, все правильно, да? Вот как сейчас? И сейчас Байден говорит, давайте все забудем, будем вместе, никаких... Правильно, он не хочет никаких расследований теперь. Никаких компьютеров своего сына, где он обвиняется, что он брал деньги и у Китая, и у России, и у Батуриной. Все же это открыто, правильно? Теперь они хотят закрыть все эти дела. Поэтому обвинение — это одно, а расследование и факты — это другое. Давайте Потому что подключим. ни в чем не обвиняли Трампа во всем, во всех бедах, что бы ни случилось. Давайте подключим к нашей беседе Сергея Фурсу, колумниста, аналитика, инвестиционного банкира. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Сергею, витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вам результаты выборов в США? Я очень радуюсь результатам выборов США. К счастью, Трамп, он так хакнув демократию, разрушал ценности и был угрозой всему цивилизованному обществу. К счастью, его убрали. Факт, да, и, знаете, вот как в дом вернулись взрослые. Вот сейчас вот Байден — это возвращение взрослых домой. И это, в общем-то, успокаивающий эффект. Не будет эффекта разрушения, который нес с собой Трамп, который нес с собой хаос. Какое разрушение? Одно разрушение назовите. Факт какой-нибудь дайте, без слов, без лозунгов. Факт разрушения, большие, маленькие, взрослые, дети. Факты какие-нибудь или примеры есть? Когда мы говорим, я не буду спорить с трампистом, это бессмысленно. Когда мы говорим Конечно, это бессмысленно. Когда мы говорим об Украине, то тут надо... социалистические большевистские лозунги. Я послушаю, мне будет интересно. Я их никогда не дадим пану слышал. Сергею слово, и у меня будет еще один вопрос. Трамп — это не вопрос республиканцев и демократов, потому что это не вопрос выбора между экономиками и так далее. Это вопрос именно между хаосом и порядком. Трамп, который строил хаос и стравливал общество, поляризовал очень сильно общество. Поэтому уже Байден и сказал в своей речи, что, ребят, давайте теперь возьмемся за руки. Как любой президент до этого, когда побеждал, всегда и выходил, говорил, выборы нас раскалывают, но давайте теперь возьмемся за руки. Поэтому, что касается Украины, у нас есть книга Болтона, есть то, что там написано, про то, что, собственно говоря, Трамп ненавидел Украину. И это была большая проблема для Украины. У меня вот один вопрос еще по Северному потоку-2. Есть такое мнение, что вот после прихода Джозефа Байдена... Можно я отвечу? Ну, потому что это... Можно, если коротко, потому что у нас очень мало времени, я хочу еще успеть по Северному потоку. Я понимаю, но раскол общества, да, раскол общества, и все. Это, оказывается, Трамп не явился на инаугурацию, ни один демократ не явился на его инаугурацию. Это значит, он внес раскол в общество. Ни один демократ никогда не проголосовал ни за то, что они как в Политбюро голосуют единогласно. У нас теперь партии как в Политбюро, там они вечно как Байден и Пелоси по 75 лет сидят, их только ногами вперед можно вынести. Вот это факт, что они не пришли. А какой он внес раскол, вы так и не сказали, кроме того, что он внес раскол. Ну и все, это факт для вас. Но это понятно, что с трампистом спорить. Понятно. Что он вы прочли в книжке, что он ненавидит Украину, Трамп. Молодцы, вот это отлично. Прочли в книжке. А вы какую книжку читали? Вы случайно не советскую там тематику читаете? Это мало ли что я прочел. Вы еще порнографические фильмы посмотрите. Там человек есть, который похож на Трампа. Тоже можете вы его обвинить в этом. давайте конструктивно. Я просто хочу вас вернуть к предмету нашей дискуссии. Гарри, вы слышите меня? Не факт. Предмет нашей дискуссии Трамп и выборы. Гарри. Да, можно я? Спасибо. Конечно, можно. Спасибо большое. Да, по Северному потоку-2, вот, Сергей, есть такое мнение, что после прихода Джозефа Байдена, учитывая, что его поддерживала Европа, он каким-то образом будет пересматривать позицию Соединенных Штатов Америки по Северному потоку-2. Как вы думаете, такое реально в поддержке, наоборот, Европе, возможно, снятие каких-то санкций по трубопроводу и так далее? Я не думаю, что вопрос именно поддержки, не поддержки Европы, кого там поддерживала Европа, какая разница, да? Вопрос в том, что для Байдена, как и для любого человека из американского истеблишмента, евроатлантическое единство действительно важно. И поэтому он будет пытаться его поддерживать. Поэтому вполне возможно для него тот уровень давления, которое Трамп показывал на Меркель, будет неприемлемый. Он действительно будет пытаться помириться с Германией, помириться с Меркель. Поэтому действительно, с точки зрения Северного потока-2,
для Украины хотелось бы получить финализацию всех этих санкций до того, как Трамп уйдет из Белого дома, потому что здесь его политика, конечно, была более агрессивной, чем будет политика Байдена. Гарри, по Вот Северному я вам потоку скажу, 2, да, вот ваши по Северному позиции. потоку. Мгм. По Северному потоку, да, конечно, он начнет договариваться. Понимаете, это истаблишмент, а у них у всех уже давно договорники, которые нарушил Трамп. Он будет продолжать, и он говорит легенду Обамы. Обама что-то делал по Северному потоку, вы не помните? Нет, ничего. То, что но он говорит, что сланцевый газ, добычу сланцевого газа и нефти они запретят. И Камала Харрис это говорит, это была платформа. Это только в конце они сказали нет, нет, нет. Посмотрим. Но они всегда, всю свою кампанию, они говорили, что это запретят. Их левая сторона демократической партии будет заставлять это делать. Если они это сделают, то, конечно, цена на нефть пойдет вверх. И это не на руку Украине, это на руку одному человеку, Владимиру Путину. Я не знаю, о чем наш гость говорит насчет того, что мириться с Меркель. Наверное, вы не политик такой, что надо с кем-то мириться, с кем-то дружить, там с кем-то. Это политика. Когда был Трамп, то Меркель начала платить свою долю в НАТО, то есть усилила НАТО. Когда пришел Трамп, то все натовские страны стали платить свою долю. Когда он их прижал и стал им прямо говорить, что или вы платите, потому что мы не будем оплачивать все НАТО, и мы не будем воевать за вас везде, и вы тоже должны своих солдат готовить. Поэтому НАТО окрепло благодаря Германии, Сергей. благодаря Трампу. Мгм. Сергей, вот ваш тезис, и я вынуждена буду Это уже просто прощаться. классический пример того, когда там делают вок-чекинг выражений Трампа, там 80% ложь. Например, по НАТО. У НАТО нет общего бюджета. Поэтому нельзя туда заставлять платить больше либо меньше кого-то. Потому что нет бюджета НАТО. Есть бюджеты стран НАТО, каждая в отдельности. Вот и все. Поэтому вот эти фразы, когда Трамп пришел и заставил кого-то платить в НАТО больше. Бюджет. Нету бюджета НАТО, нету в принципе. Есть военные бюджеты стран НАТО, каждая отдельность. Вот И нет, поэтому вот просто складывается примите целый это. бюджет, один бюджет. Нет, нет, вот в том-то и дело, что нет одного бюджета. Это все в ложь. Вы точно Это экономист. миллионов лжи, которые распространял Трамп все эти 4 года. Вы в армии когда-нибудь служили? Спасибо, господа. Да, спасибо вам большое. Послушайте, как может такая организация, У нас как НАТО, функционировать без бюджета, без планирования вперед? Чтобы планировать, надо знать, сколько у тебя денег, чтобы ты двигался вперед. Как это может такая организация функционировать без бюджета? Да, Понятно. у каждой страны свой бюджет. Допустим, у Германии было 2%, у Польши 2%. Они должны были это вносить. Но когда они вносятся, из общих бюджетов остается один бюджет, бюджет НАТО. Так что о чем вы говорите? Если они не будут вносить деньги, то НАТО не будет функционировать, что они и делали. Спасибо большое. Я, к сожалению, очень интересная беседа, господа, но я, к сожалению, вынуждена попрощаться, потому что не так много остается Вы времени. точно экономист. Гарри Табах, капитан первого ранга ВМС США, и Сергей Фурса был с нами на прямой связи, колумнист, аналитик, инвестиционный банкир. Но я перехожу к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там продолжаются бои между Арменией и Азербайджаном за Нагорный Карабах. Подразделения вооруженных сил Армении подвергли обстрелу позиции, населенные пункты Азербайджана на различных направлениях фронта в Нагорном Карабахе. Об этом сообщает пресс-служба Министерства обороны Азербайджана. Боевые операции продолжались на Агдаринском, Агдамском, Хаджавенском и Губадлинском участках. В течение суток противнику были нанесены серьезные удары на основных направлениях фронта, говорится в сообщении. Вчера президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил о взятии под контроль азербайджанскими военными города Шуша, расположенного в 20 минутах от Степанакерта, то есть Ханкинды в Нагорном Карабахе. По мнению Алиева, 30 лет переговоров были бессмысленными и не приблизили ни к каким результатам. Вот как он объявил о деоккупации города Шуша. Переможна азербайджанська армія звільнила місто Шушу від окупації. Шуша наш, Карабах наш. У зв'язку з цим я від щирого серця вітаю весь азербайджанський народ. Від щирого серця вітаю всіх шушинців.
Президент Турецкой республики Реджеп Таип Эрдоган в воскресенье поздравил Азербайджан с освобождением города Шуша, о взятии которого заявили ранее в Баку. Реджеп Таип Эрдоган еще раз отметил неэффективность Минских соглашений, Минских договоренностей. Вот что он сказал. Давайте подключим к нашей беседе Расима Мусабекова, депутата парламента Азербайджанской республики. Он с нами на прямой связи прямо из Баку. Расимбей, селям алейкум. Салам. Расимбей, Крым татарджи біріншіден сізні хайырламаға істейм Шуша шеерінің азат етілігі Азербайджан халқына хайырлы olsun. Teşekkür ederim. Что означает для Азербайджана деоккупация города Шуша? У нас в Украине военные эксперты отмечают его стратегическую важность. Вот в чем заключается эта стратегическая важность и что это значит сегодня для Азербайджана? Ну, если говорить о стратегическом значении, то оно было понятно и Панаху хану, который во второй половине XVIII века, ведь этот город построил вначале как крепость, он назывался даже Панашабад в свое время, а потом она трансформировалась, выросла в город Шуша. Так что иногда, когда армяне рассказывают сказки о том, что это древний армянский город, то это полная ерунда, потому что, я еще раз говорю, известна дата, и известно, кто этот город создал. Это карабахский хан Панах. И для Азербайджана, и он тогда понимал стратегическое значение вот этого места, это как бы замок для всего региона. И он построил там крепость, и она выросла в большой город. Для Азербайджана он имеет еще и сакральное значение, потому что это в некотором смысле центр современной азербайджанской культуры. Большинство выдающихся деятелей музыки, искусства, значит, литературы, они философы, они были родом из Шуши. И я хочу напомнить, что хотя Шуша и входила в состав Нагорно-Карабахской автономной области, его население составляло подавляющее большинство, это были азербайджанцы. По переписи 1989 года, то есть последняя советская перепись, из 17 тысяч населения Шуши, 16 тысяч это были азербайджанцы и меньше 1000 армян. И в этом смысле возвращение Шуши для Азербайджана это, в общем, имеет и символическое, и военно-стратегическое, и политическое значение. Ну вот если говорить о военно-стратегическом значении, о значении контрнаступательной операции, которую ведет сегодня Азербайджан, что это означает, насколько это серьезный удар по Армении? Ну, фактически основная артерия, по которой осуществлялась связь сепаратистского режима, который сидит еще в Ханкенде, в Степанакерте, это была дорога через Шушу, Лачин азербайджанский, на Горис. Эта дорога перерезана, и у сепаратистов, и у армянского корпуса, который еще находится на территории Азербайджана, остается один северный маршрут через Мардакер и выходит на Варданис, Армении, но он находится также под огневым контролем Муровдага азербайджанскими силами. Мы сейчас не препятствуем выходу. Алло. Толпами на машинах, но, в общем, я думаю, что если кто-то попробует туда завести военные силы, то они будут встречены огнем. Готово ли сегодня руководство Азербайджана и лично сам Ильхам Алиев дойти до конца и деоккупировать полностью свои территории, возможно, в ближайшей перспективе? Ну, он еще раз, в очередной раз заявил для армянского руководства, что у них еще и остается последний шанс добровольно объявить о выводе армянских вооруженных сил, состоящихся еще под их оккупацией азербайджанских городов Агдам, Эльбеджа и Лачи.
И если они это сделают, то военные действия будут прекращены, и кровопролития не будут продолжаться. К сожалению, у армянского руководства или абсолютно искаженная картина мира, потому что даже вот в нынешней ситуации они продолжают говорить о том, что вокруг Шуши идут бои, хотя бои уже вышли на окраины Степанакерта, Ханкянди. Они или будут, я еще раз говорю, в течение буквально недели, может быть, 10 дней, основные силы противника будут разгромлены и выбиты с территории Азербайджана, да, это будет ценой новых жертв. Или же, если у них хватит ума в течение сегодняшнего, максимум завтрашнего дня, объявить о принятии тех требований, а они вполне самые законные требования, армянским вооруженным силам нечего делать на азербайджанской земле. Если это будет принято армянской стороной, то, в общем, кровопролития могут быть остановлены, и азербайджанским вооруженным силам не обязательно штурмовать Ханкянди, Мардакерт и другие, остающие под армянским контролем населенные. Вы видите сегодня какие-то предпосылки этому? Армения сегодня готова подписать эту капитуляцию? К сожалению, нет. Я думаю, что если бы реальности могли бы быть восприняты армянской стороной, то они вообще бы не довели до войны и приняли те компромиссные предложения, которые в свое время делались Минской группы о том, чтобы освободить оккупированные азербайджанские территории и приступить к мирному регулированию. Они живут в другом измерении. И последний вопрос. Расимбей, вы знаете, что у нас тоже в стране война, у нас тоже оккупированные территории. Российская Федерация оккупировала полуостров Крым, оккупировала Донбасс. И у нас тоже есть Минские соглашения, которые были подписаны в 2014 году. У вас тоже они были и есть, были подписаны у вас еще в начале 90-х. Вот глядя на вас, глядя сегодня на то, что происходит на Горном Карабахе, напрашивается вывод, что Минские договоренности, соглашения, может быть, и хороши, но неэффективны. Вот правильный ли я делаю вывод? К сожалению, международное право, как и любое право, имеет очень мало значения, если за ним не стоит сила. Мы убедились это на собственном примере. Я думаю, что Украина, которая станет сильной, а Украина может, должна быть сильной, сможет отстоять свои права. Вот что я могу сказать по этому. Çok sağ olunuz Расимбей. Расим Мусабеков, депутат Милли Меджлиса Азербайджана, был с нами на прямой связи. Но я вынуждена с вами попрощаться ненадолго, всего лишь на несколько минут прерывается наш эфир, но вы не отключайтесь. Далее, через 5 минут мы продолжим наш эфир. У нас в студии к нам подключится председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, а также лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Будет интересно. Куршкенч.